О чем я хочу говорить сегодня? Я хочу проповедовать на тему, чтобы завоевать мир, нужно завоевать себя. Притчи, 14 глава, 29 стих. Начнем, наверное, с 16 главы, 32 стих. Притчи 16, 32. Написано здесь: долготерпеливый лучше храброго. Скажите, долготерпеливый лучше храброго. Долготерпеливый лучше храброго. И владеющий собою лучше завоевателя города. То есть, даже если человек завоевал весь мир, или город, или страну, тот человек, который умеет владеть собою, он намного лучше перед Богом. Значит, что лучше иметь? Умение зарабатывать деньги, завоевать все, построить все, или умение овладать самим собой? Не слышу ответ. Но для этого мира не так оно выглядит. В глаза мира сего, что люди предпочитают. Конечно, победы, заработки, деньги, влияние и все. Мы все гонимся за второе, что меньше полезно, чем первое. Весь мир думает, что завоевать весь мир, то есть завоевать много чего. То есть построить фирму, построить государство, иметь какие-то успехи, что оно намного лучше. По крайней мере, так мы живем. Мы стремимся все, бегаем туда-сюда, чтобы состояться, чтобы завоевать бизнес, деньги, людей, чтобы иметь влияние. Весь мир только на это и тратится. Но забывая, что есть что-то, что лучше. Что лучше может быть, чем иметь успехи? Это умение контролировать себя. Так что можно так и назвать эту проповедь. Как, то есть умение контролировать себя. Как контролировать себя? Умение обладать собой, контролировать себя, умение управлять собой намного сильнее и важнее даже способности управлять государством. Государством можно управлять любой. И все равно будут бандитами. Я слышал разные истории, то, что творится наверху у наших правителей. Вот, если вы услышали бы, что творится у власти, люди, которые правят государством, вы бы поняли, что это правда. Люди правят всей страной, но самим собой не могут управлять. И поэтому страна и разлагается. Есть люди, которые, девушки особенно, женщины, вы, наверное, в курсе, то, что я сейчас скажу. Есть некоторые люди, которые в этой стране имеют положение, имеют должности, имеют деньги, имеют власть, но при этом они настолько не владеют собой или не знают этот закон Бога, что завелось такое на Украине сейчас. Если девушку хотят брать на работу, то почти, если не все фирмы, то 80% всех фирмы мужчины домогают, то есть наезжают, или как это говорят. Домогательство. То есть они говорят: спи со мной, или будешь мой любовницей. Кому кто слышал о таких вещах? Или вы не слышали? Слышали все, да? То есть газеты пишут об этом, и ко мне сюда приходят наши сестры, которые, если они отказываются жить, теряют работу. Молодые девушки, которые это почти поголовно такое. То есть люди, которые уважают страну, люди, которые мир говорит, что состоялись, богатые, которые одеты в хороших костюмах, которые выглядят и как бы представительные, но на самом деле никак не представительны внутри. У них все разложено внутри и уничтожается внутри. Вот поэтому христиане должны занять руководящую роль в этой стране. Вот почему христиане должны прийти в власть. Если христиане не восстанут, не придут, все хана этой страны, не дай Бог.
Потому что то, что творится на уровне фирм, это ничего вообще. Это еще считается хорошо, в сравнении с тем, что творится там. Там никто тебя даже не спрашивает. Там и групповой, и все, что хочешь. Баня и так далее. Сауна. Ужас, что творится. И эти люди, которые правят страной. Так что править страной или завоевать город, быть успешным, это ничего не обозначает. Это ничего, это ноль. Это еще не говорит, что ты личность. Это еще не говорит о том, что ты человек. Это еще не говорит о том, что ты человек большой буквы. Что нужно, чтобы быть человеком с большой буквы? Нужно уметь владеть собою. Почему люди так живут? Что они спят с секретарями, спят с сотрудниками и так далее. Почему такие извращения идут и царствуют в нашей стране? Потому что люди поспешили достигать успеха, поспешили что-то построить, когда они еще не научились контролировать себя. Слушайте сюда. Самое большое ваше достижение, самая большая ваша победа, это когда вы научитесь обладать собой, контролировать себя. Если вы не научитесь это делать, все равно это поход возьмет вверх над вами. И когда вы уже стали кем-то, оно будет над вами издеваться. Она будет вас позорить. Она будет смеяться. Она построит посмешище вам перед всей страной. Тем больше вы подниметесь, тем больше будет позор. Если вы подниметесь до уровня начальника фирмы или фабрики, позор это, если вы не прекратите такой образ жизни, это позор потом будет на всю фабрику. А если, наоборот, вы станете президентом, вы помните, что с Биллом Клинтоном случилось? Позор будет на весь мир. То есть, тем раньше вы научитесь этой наукой владеть собой, тем лучше. Тогда тем больше, тем быстрее вы сможете остановить грядущего позора. Сейчас Билл Клинтон написал книгу и говорит, что всю свою жизнь он будет жалеть о том, что произошло. И что он не может сейчас не смотреть жену в глаза, ни ребенка смотреть в глаза не может. Он говорит, все считают меня успешной. И думаю, что я президент, а я себя чувствую как, извините, как туалет, как пупу. Он говорит, я себя чувствую отвратительно. Он говорит, люди меня еще уважают кто-то, а я себя уже не уважаю, это самое страшное. Обычно становится так, когда уже позор открывается. Когда человек живет в греху, дьявол тебе это не скажет. Что будет плохо, что будет постыдно. Дьявол говорит, не, никто не будет знать, живи как хочешь. Но Библия говорит нам, человек, владеющий собою, лучше, чем завоевателя города. Самый главный успех в вашей жизни, самая главная победа в твоей жизни, это умение контролировать свои страсти и управлять собой. У всех нас есть страсти. Есть страсти кушать, есть страсти сексуальный страсть. Бог нас так создал. Есть страсти чему еще? Страсти реорганизовывать, состояться в жизни. У всех нас есть страсти. Страсти власти, страсти состояться в жизни и так далее. Но мы должны научиться принципам важным, золотые принципы. Страсть не дана нам Богом, чтобы нами контролировать. Напишите это себе. Страсть не должна управлять нами. Страсть не дана нам Богом, чтобы нами управлять. Страсть должна быть под силой нам. Страсть, всякая страсть должна быть под властью человека. То есть не человек под властью страсти, а страсть под властью человека. То есть, допустим, если я голодный, а прямо сейчас я голодный, между прочим, и, допустим, я сейчас голодный,
Если я являюсь человеком, который своей страстью не может управлять, страстью именно в этом данном случае питанию, кушать, страстью еды или как это, так питание, которое легитимное, оно законное, Бог дал, страсть нормально иметь страсть. Но если я не смогу это, если я не управляю своей страстью, вы знаете, что бы я делал бы? Я бы имел что-то в кармане, чтобы жевать, или на сцене здесь, я бы что-то, или я бы убежал, я бы, наверное, микрофон оставил бы и пошел бы. Если бы я бы уже таким занимался, скажите, знаете, что человек уже сдвинулся. Ну, извините, но человек, еще я уже 100% не в порядке. Конечно, я голодный, но если управляет мной голод, потому что я голодный, я сразу беру все и кушаю, то это уже проблема. И не только когда человек голодный, имеет человек, еда управляет, страсть к еде управляет человеком. Допустим, если вы пьете, это значит, что у вас проблема. Вы не владеете собой. Вы не имеете власть над аппетитом вашим. Если вы кушаете слишком много, и вы видите, что ненормально, я кушаю, и мне это уже влияет на мое тело, у вас проблема. Вы должны одержать победу над этой страстью. Если вы не одержите эту победу, вы раб. Вы можете себя не признаться в этом и так далее, но вы все равно раб. И вы будете страдать, и только страдать. То есть, допустим, когда-то, когда я любил кушать сладкое сам. А потом я обнаружил, что через это сладкое я начал поправляться. То я знал 5 лет тому назад или 4 года тому назад, я был крепкий такой, полный. Но я понял, что это не идет не на пользу. Потому что много сахара, она может вредить здоровью. И я принял решение контролировать себя. Потому что я уже весил 90 килограмм. И иногда сердце уже болело. Я говорю, нет, я уменьшу этот вес до 78, 75. И я начал себя дисциплинировать. И я понял, что очень просто можно это делать. Я исключил всякие таких вещей из моей пищи, которые могли бы привести к этому. То есть я исключил мучное все, исключил все мучное и исключил все сладкое. Сахар, мед, вареное, все исключил. И я таким образом через полгода я потерял, конечно, и постился, пощусь постоянно. И потерял 15, через полгода, 15 килограмм. И я, конечно, отказался кушать до 6 кушал. И после 6 не кушал. Теперь я опять кушаю, после 6, потому что я это уже потерял, и умеренно все использовал. То есть, если ваша еда не используете, если ваша еда не умеренная где-то, это проблема. Я вообще-то принял для себя такое решение, что если что-то мной управляет, если я сам не могу справляться с чем-то, я должен бороться с этим. Это когда я пришел к Богу, у меня был, как я постоянно говорю, да, я гулял как парень, да, и имел girlfriend и так далее. И я понял, что, слушай, если мне требует, мое тело требует, что иди спи с девушкой, и я знаю, что это неправильно, и не могу это сам управлять, значит, у меня проблема. Значит, я не хозяин своей жизни. Если меня секс тянет и ведет, и управляет, значит, не я управляю жизнью своей, получается. Не я хозяин. И то же самое, когда я начал кушать сладкое, и я вижу, мне хочется кушать и все. Я не могу смотреть на сладкое и уйти. Значит, не я управляю своей жизнью. Значит, сладкое управляет моей жизнью. Если не только сладкое, любое пищи. Если я смотрю, не могу остановиться любое время. И не могу посмотреть на пищи и уйти, и не кушать даже целый день или 2 дня. Значит, уже не я сам себя Бог. Значит, мой Бог уже становится
Еда. То же самое сон. И когда-то я не могу не спать ночью. Не могу не спать ночью. То есть я думал, что не спать ночью я умру. А потом я обнаружил, что слушай, если меня приглашают на ночную молитву, я даже один раз в неделю не могу лишиться, чтобы помолиться Богу, чтобы лишить, чтобы не спать ночью, потому что я говорю, я должен спать, значит, я не свободен, значит, я подвластна мое желание спать. То есть мое же желание становится моим господином. Мое же желание начинает мне диктовать. Мое же желание становится Богом надо мной. А это не мое. Это значит, я должен быть Богом надо мной. Я должен его управлять. Слушайте, если у вас нет такой победы, у вас проблема. И поэтому, братья и сестры, поймите, я думаю, это нормально. Когда мы читаем Библию, мы видим молитва, мы видим пост и так далее, уединение с Богом. И я думаю, братья и сестры, если мы хотим обладать собой, каждый из нас должен научиться поститься. У каждого человека должен быть в регулярное время, когда он постится. Либо это каждую неделю, либо это 2 раза в неделю, либо это каждый месяц, либо это 1 раз или несколько раз в месяц. Каждый человек должен иметь, что это делает для нас пост. Пост помогает нам обладать собой, брать власть над плотью. Каждый из нас живем 3 типа жизни. Одна жизнь – это когда тобою управляет твоя плотское желание. Это самое низкое уровень жизни. Это значит, мне хочется спать, я иду и ищу соседку, нету соседки на месте, с кем-то спать, значит, сексуальное побуждение, значит, я бегу к соседу, нету соседа, значит, я звоню кому там, с проститутки, значит, я животное. Это животное уровня жизни. Когда страсть обладает, управляет человека. И большинство людей нашей планеты так и живут. Они живут на уровне, это есть 3 уровня жизни. Животное, это они живут по инстинкту, по чувствам. Если вы живете сугубо по чувствам, это либо сексуальное, либо еды, либо желание спать, либо то, что естественно, то, что оно законное. Не перепутайте то, что я говорю. Иметь секс – это законное желание. И вы должны иметь секс, если у вас есть супруга. Если нет супруга, давайте Господу. Это нормальное желание. Но это должно быть оно нормальное, когда оно есть в том графике, как это, в том тонусе, который Господь его разработал, как это сказать. Когда оно есть в том правиле, по правилу, как оно. То есть, если Бог говорит, что секс задумался для мужа и жены, то если оно будет в этом фокусе, в этом ракурсе мужа и жены, оно законное. Но если вы знаете, что у вас есть желание сексуальное, у вас нету супруга, и вы говорите, а я все равно буду делать. И вы знаете, что это не ракурс, по которому Бог его придумал, по которому Бог его дал нам, вы все равно будете иметь последствия. И последствия будут тяжелыми. Потому что если человек спит с человеком другим, и особенно если человек меняет партнера, один человек, у нас был, сестра одна была в больнице, и эта врач говорит, слушайте, я постоянно своим, она не гуляет, но муж, непонятно. И эта врач начал наезжать на нее и говорит, слушай, я постоянно вам говорю, нельзя менять партнеров. Он говорит, я своим всем клиентам говорю, если вы любите себя, не делайте этого. Потому что как только что вы имеете измену, жену, секс с другим человеком, или этот человек имеет с другим человеком, все болезни, которые есть у этого человека, с кем он был или она была, все болезни. И включая до 10 последних партнеров, которые у него были, и те, которые у тебя были, и те, которые с кем они эти были, с кем те были, все съезжаются, и они приходят к вам. Это такой грязь. Поэтому проклятия распространяются. Поэтому несчастье и невезение. Вы говорите, мне Порше сделали, это ты сам себе с Порше сделал.
Это иногда не Порше, кто-то проклинал нас через физические, говорит слово, а через вот такие. Почему на Украине женские болезни очень распространены? Женские болезни, фибриомы и так далее. Почти через каждую женщину. Это через блуд. Потому что когда-то либо они жили до брака, либо они жили после брака, они меняли партнеров в течение жизни. Это проблема. От раз. Ты уже все заработал. Ты гроб ходящий. А проблема. И когда человек живет, это самое низкое уровень жизни. Хочу кушать, кушаю. Хочу блудить, блужу. Хочу смотреть, смотрю. Хочу делать то, делаю. Это животный стандарт уровня жизни. Второй уровень жизни, который есть, второй уровень жизни, который каждый из нас живет. Некоторые люди повыше живут, обладают собой, обладают и контролируют себя, и они не живут такой низкой животной жизнью, что блудить, там гулять, кушать. Они живут как бы здоровый образ жизни ведут. То есть не курят, не пьют, не блудят, не изменяют. Да? Но они живут только на уровне душевности. Это душевная жизнь. Это вторая уровень. То есть душевно они что делают? Голове. То есть они всякий мусор позволяют прийти в свою жизнь через голову. Они живут, как? Они не контролируют свой ум, они могут смотреть порнографию, они могут думать, они могут плохо, они могут делать что-то плохо, они не, как бы не блудят, не курят, но они такие могут вытворять. Вы знаете такие люди, да? Он не гуляет, он не курит, но он такой несет. Он такой, то есть неправильный, нету идеальных стандартов жизни, нету идеалов. Такие. Они могут ругаться, они могут грабить, они могут обмануть, они могут говорить белые или желтые ложь. Вы понимаете, что я говорю? Это люди, которые просто живут, говорят, а я как все. Вот как все, и пойдешь в ад. Не дай Бог. И есть самое высокое. Какая проблема этих людей, второй группы? Они, они не обладали, они одержали победу. Первая группа людей не одержали победу над плотью. Они живут животные образ жизни. Вторая группа людей живут душевный образ жизни. Они не одержали победу над собою. Они не одержали победу над своей душой. Они не одержали победу над... они не имеют высоких идеалов. Они не одержали победу над окружающим. Они управляемым общественным мнением, как все думают и так далее. А третье уровень жизни, который есть самое высокое уровень жизни, это люди, которые имеют четкие написанные правила в жизни, ниже которые они не пускаются. Не только то, что мы не пьем, мы не курим, потому что не пить, не курить, не гулять, не блудить, это явные грехи. Но есть еще скрытые грехи, как гнев, обида, непрощение, злость, зависть, вот плоды духа. Вот вторая группа людей, у них нет этого всего. У них есть это все. У них нет плодов духа. Согласно Галатам 5 глава 19 по 22 стихи. То есть, люди, которые имеют высокий уровень жизни, люди высокого духа, это люди возрожденные, которые не только не пьют, не живут животный образ жизни, они также не живут душевный образ жизни. То есть, они знают, где свет и где тьма, где истина и где ложь, где черное и где белое. Они не живут, они не пускаются до уровня жизни, чтобы врать, обманывать, дурить людей, завидовать, и непрощение ходить, и ругать других. Это люди духа. Это люди, которые ведут духовный образ жизни. Духовные люди. Это возрожденные люди. Это люди, которые живут по заповеди. Это люди, которые... Насколько человек
umee себя контролировать. Один из признаков и показателей, то есть самообладание и контроля, самоконтроля, есть умение, как вам сказать, умение терпеть. Терпение. У кого нету терпения, у него проблема. Но у кого терпение, то имеет владеть собой. Написано, что гнев и торопливость у ноги, то есть, но и гнев, это участь глупого. То есть вообще гнев, но сорваться на людей, раздраженность и так далее. Это участь глупого. Но терпение, это одно из самых высоких показателей плодов духа. Муж, дорогой, и дорогая жена, как у вас с этим делом? Почему если я сейчас могу свидетельствовать, что я никогда не кричал на свою жену, никогда не повысил голос, никогда у нас не было, вообще, то есть, я не представляю, я даже, не дай Бог, я даже в голову не могу входить. А вы думаете, что не было повода? Вы думаете, что не было причин, чтобы это делать? Миллион. Но я себя убиваю. Больно. Украшаю и так далее. Тяжело? Да. Но я должен себя победить. И Библия говорит, согласно Иакова 1 главы, с 1 по 3 стихи, что если мы не будем сами выработать вот это качество терпения и долготерпения в самом себе, то Бог сам поможет нам. И не то, что поможет нам, а Бог позволит обстоятельства, чтобы обстоятельства нас учили. А когда обстоятельства начинают тебя учить, давка страшная. Давка страшная. Поэтому Библия говорит, когда вы проходите через всякие испытания и гонения и так далее, притеснения, то радуйтесь, потому что все это будет у вас производить терпение. То есть все терпения, все давления, все испытания, они должны привести к тому, что мы становимся более терпеливыми, более выдержанными, более смиренными и так далее. Представьте, потому что Бог позволяет и начинает позволять этим испытаниям нам и этим трудностям только потому, что Он увидит, что мы сами не поработали над собой. Сами не взяли власть. Сами это не сделали, поэтому обстоятельства теперь приходят и помогают нам это делать. А как это больно? Это жутко больно. Ужасно больно. Когда мы сами это не делаем. Когда обстоятельства помогают нам выработать это. Это так больно, ужас. Итак, самая большая ваша победа, не сколько у вас людей в домашней группе. Самая большая у вас победа, не сколько у вас денег в банке. Слушайте, самая большая ваша победа, не сколько у вас уважения в окружающих. Потому что вы сами знаете, что вы обманываете не только их, людей окружающих, которые вам хлопают. Вы обманываете себя. Вы можете показаться мне набожный такой, прямо святой. Но вы внутри себя знаете, что вы, извините, грязный. Дрянь, это плохое слово. Плохое, не надо. Кто-то говорил, я слышал. Не надо подхватить это. Значит, вы смердите внутри, сами это знаете. Да. Как это сказать? Или это тоже плохое, да? Это так можно, так? Да, это вы противны внутри. Вы внутри, вы знаете, что вы не такой. А это самое противное состояние. Да. А я стараюсь так жить, чтобы у меня вообще не было тайнов, секретов. Чтобы то, как я живу, как я перед вами на сцене, чтобы если вы меня разденетесь и увидите мою душу, все, чтобы вы тоже, без увеличения, и вы можете то же самое видеть. Вы увидите, откройте мою душу, и вы удивитесь, что у меня вообще нету никаких задних или лукавых мыслей. Вообще абсолютно никогда не. Вот, я так ставлю себе контроль стандарта каждый день,
Чтобы вот так у меня было. Чтобы у меня не было никаких, что-то я не хочу, чтобы кто-то знал, или не дай Бог люди увидят. И я думал, что это настоящая свобода. Кто-то мне спрашивает на дне. Я мне не спрашиваю, а просто мне говорит. Девушка, она говорит, пастор, я так мечтаю, чтобы как вы все время быть веселым. Все время смеяться. Но я не знаю, это реально или нереально. А я думаю, неужели это вам... Я думаю, а как иначе жить? А я думал, все так живут. Она говорит, ой, пастор, мысли крутят тебя, ты туда-сюда, ты сюда-сюда. Не, когда до радости, ты в своих мыслях, надо откидывать эти мысли. Надо их просто не спровергать и радоваться, фокусироваться на Бога. Тогда мы сможем, давайте склоним голову. Обладающий собой, управляющий, умеющий управлять собой, он лучше завоеватель города. Какие же мы с вами? Давайте поговорим с Богом, чтобы Он помог нам иметь это качество. Долготерпение, самоконтроль, самообладание. Я же эмоциональный человек. Это не значит, что стать дебилем таким и ходить как забороженный какой-то. Не об этом речь. Я же очень эмоциональный человек. Я самовыражающий. Я радикальный вообще человек. Но имеется в виду, чтобы обладать собой в плохих вещах. Чтобы не позволять своей жизни быть под властью страсти. Чтобы не страсти управляли жизнью, а чтобы мы управляли страсти. Вы понимаете, да? Давайте отдадим эти страсти Богу. Это Он нам их дал. Это Он дал нам желание кушать и спать и иметь близости. Это все от Бога. Давайте вернем их к Богу. И говорим, Господь, помоги мне теперь иметь власть над ними. Управлять собой. И быть таким человеком, мужем Божьим, как Ты хочешь меня видеть. Мы все молимся. Господь, я уже представил Тебя как всемогущий для Твоего народа. Я уже заявил о том, что Ты все сделаешь, потому что Ты все можешь. И теперь Твои люди поверили Тебе, и они спросили у Тебя желание их сердца. Поэтому, как всемогущий Бог, я как Твой слуга и Твой раб, прихожу к Тебе сегодня и прошу Тебя, милосердный Бог, любящий, добрый, сострадающий. Ты видишь все, что просят сейчас Твои люди. И я прошу Тебя, если то, что они просят, не противоречит Твоей воле, если то, что они просят, Господь, не в разрезе, и не то, что их убьет или уничтожит, я прошу, мой Бог, сейчас же простери Твою мощную, всемогущую руку к ним. И дай, чтобы ответы Твои пришли сверхъестественно на все их просьбы и нужды. Я повелеваю, чтобы эти все проблемы и нужды удалялись и были собраны ангелами Божьими. Прямо сейчас ангелы Господни идут живого Бога. Пройдитесь, проникнитесь во все обстоятельства, мой Бог. Проникнитесь во все ситуации. Проникнитесь во все нужды и молитвы. И соберите и восполните. Пускай придут решения с престола Бога. Сверхъестественное решение на все эти просьбы, мой Бог. Яви это чудо нам и дай, чтобы мы могли свидетельствовать и возрадоваться в Тебе за ответы Твои и милости Твои. Тебе слава и хвала. Всякие проблемы со здоровьем, рак, саркома, СПИД, именем Иисуса. Я искореняю вас из народа Божьего. Я проклинаю вас сейчас и повелеваю вам всем убраться вон жизни с родственников, с тела наших. Пускай здравие придет, пускай крепость придет, пускай мощь Божья подкрепляет нас. Господь, уезжая
В Америку на эти 2 недели благословляю твой народ. Посвящаю церковь тебе. Храни ее. Храни каждого. Сбереги их. Пускай, чтобы мы встретились снова в твоем присутствии, в радости и в счастье. Будь прославлен, мой Бог, что ты это сделал. И услышал и сделай. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.